بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие братья и сестры. Мы продолжаем наш третий урок по фикху, по книге Абу Шуджаа, Матн Абу Шуджаа, Матн Гаят ва Тафриб. Это книга, которая является укороченным вариантом шафийского мазхаба, который включает все почти темы. Это очень важная книга и важные темы. Мы разбираем тему тахарата, то, что связано с нашим намазом, прежде чем начать делать намаз, что мы должны делать, так как намаз является столпом ислама, и после шахады самой важной частью из фарзов, обязательств мусульман, то мы будем, иншаллах, стараться с помощью этих уроков получать те знания, которые нам необходимы, чтобы читать правильно намаз, чтобы Аллах принимал у нас этот намаз, чтобы у нас был тахарат правильный. У всех, так как каждый практикующий мусульман каждый день 5 раз намаз читает, у него возникают некоторые вопросы относительно тахарата, омовения, сафара, то, что портит намаз, то, что портит омовение. И, иншаллах, через эти уроки мы все пройдем эти важные темы. И я надеюсь, что большинство из ваших вопросов, они найдут ответ в этих уроках. Сегодня, так как мы вчера разобрали фарзы омовения, то есть то, что мы обязаны делать в омовении, и суннаты омовения, сегодня мы, иншаллах, с помощью Аллаха разберем то, что портит омовение. Фаслун, раздел. Валлади янкудул вудуа ситтату ашья. То, что портит омовение в шафийском мазхабе, является 6 вещей. Запомните это хорошо. Первое. Ма хараджа минас сабилейни. То, что выходит из 2 путей. То, что выходит из 2 путей, все, наверное, поняли, есть 2 пути, когда человек справляет свою малую, большую нужду. Даже если оттуда что-то чистое видит или не наджаса выйдет, а, например, листы выйдут или там что-то там другое выйдет, все равно это портит омовение. Все, что выходит из 2 путей, портит омовение. Как говорится, не отчаивайтесь, даже если вас проглотили, есть 2 пути, 2 выхода оттуда. Поэтому эти 2 выхода, если что-то оттуда выходит, будь это воздух, будь это жидкость, будь это любое твердое вещество, это портит омовение. Это все знают, наверное. Это тоже далиль есть. Аллах в Коране говорит: если кто-нибудь из вас придет из гаид, это место, где люди справляют свою нужду. То есть имеется в виду малую и большую нужду. Аллах говорит: делайте омовение, очищайтесь, когда вы придете из специального места, откуда люди справляют нужду. И туда все, мы сказали, входит. Дальше, также посланник Аллаха в хадисе говорит, который передал Абу Хурайра: «Ла якбалу Аллаху салат ахадикум ида ахдаса хатта ятавадда». Аллах не принимает намаз одних из вас, то есть ваш намаз Аллах не принимает, если у вас испортится омовение, пока вы не сделаете заново омовение. Это хадис передал Бухари, он известный. Дальше, это первое. То есть человек, когда идет в туалет, он, выйдя из туалета, у него портится омовение. Он должен в это время делать омовение, прежде чем начать читать намаз. Второе, то, что портит омовение, это «ваннауму аля гайри хайатиль мутамаккини», это чтобы ты заснул так, что ты не держишь свое тело. То есть, если ты, уперевшись, заснул, или лежа заснул, или уперевшись на стену, так, что твоя 5-я точка как бы расслабляется, то твое омовение тоже портится. Почему? Потому что в это время,
когда ты засыпаешь, человек может, сам не понимая, может выйти воздух. И это может причинять, что у него испортится омовение. Здесь есть хадис, посланник Аллаха говорит, хадис от Али передали, радиаллаху анху, Абу Дауд передал, «Вика уссахи аль-айнан, фаман нама фалятавадда». Спящего человека крышка, говорит, это его глаза. Когда он заснет, говорит, пусть он омовение сделает. То есть крышка того места, откуда может человек воздух выйти, это его глаза. Когда они закрываются, то крышка открывается, то есть он может на самом деле выпустить воздух. Как бы эта тема такая вот неприятная, не говорит на массу, но это та вещь, которую человек, Аллах так создал, что он засыпает, он может не контролировать себя, свой храп или то, что выходит. И поэтому человек, который заснул, у него омовение портится. Если он заснул так, что он себя держит и контролирует, то есть сидя заснул на стуле там, тогда у него омовение не портится. Это вторая вещь, которая портит омовение. Третье, вазавалюль акли бисукрин ау марады. Третье, то, что портит шафийское мазхабе омовение. Я это подчеркиваю шафийское мазхабе, потому что в других мазхабах есть другие причины, которые портят омовение. То, что кровь пошла или рыгал. Есть другие моменты, которые в ханафийском других мазхабах учитываются. Поэтому мы сейчас говорим шафийский мазхаб, чтобы вы не путали. Вазавалюль акли бисукрин ау марады. Если человека уходит разум, будь это использовал опьяняющие вещества, наркотики, спиртное, курил анашу, он не контролирует, у него начал, он не контролирует себя, этот человек омовение портится. А у мараден или он заболел, он температуру бредил, и он не понимал, что он говорит, что делает, тогда тоже у него омовение портится. Это потому что говорят, спящий человек, если даже его до него дотронуться, он просыпается, он может очнуться, а тот пьяный человек, тот, который он в обморок упал, или он на самом деле от болезни ушел в себя, то есть не чувствует, что он делает, то он еще больше не контролирует себя, чем спящий. Спящий хоть может очнуться, если его там разбудить. Поэтому у них одинаковые причины, что у него акху нет, он не знает, что он делает, и что может выйти воздух, и он не проконтролирует. Это третья причина, мы сказали. Четвертое. «Валямсу раджули мар'аталь аджнабия», дотронулся мужчине до посторонней женщины. То есть здесь имеется в виду, что кожа мужчины дотронулась до кожи женщины, на которой он может жениться. То есть она является ему не махрамом. То есть женщина, которая ему харам на всю жизнь, то есть не имеет права на ней жениться, то эта женщина дотронется, омовение не портится. Будь это твоя сестра, тетя, бабушка, племянница, прапрабабушка, мама, молочная мама, будь это твоя теща, которой ты женился на ее дочери, и ты хоть если один раз спал с ее дочерью, тебе она на всю жизнь становится харамом. Она, даже если ты с ней разведешься, ты можешь до нее дотрагиваться, за руку салам давать, она тебе махрамом становится на всю жизнь. Это тоже учитывайте. Аят. Какой далиль на это у шафиитов? Конечно, в этом вопросе есть огромное разногласие среди ученых. Ученые разделились на три мнения в этом вопросе, дотронуться до женщины, омовение портится или нет. Первое, мазхаб имам Шафи'i, она является самым таким строгим. Конечно, имам Шафи'i тоже на это далили приводит из Корана, где Аллах в Коране говорит: «Аула мастумун нисаа», то, что Аллах сказал в Коране, также вы делаете омовение, когда дотронетесь до женщины. Второй перевод «биль-муламасати лямс», то есть дотронуться, это на самом деле дотронуться в прямом смысле этого слова, так как другой кираат есть не ламастум, а ламастум, а это означает на самом деле дотронуться, потому что, говорит, дотронуться, это если ты чужой женщине дотрагиваешься, от этого получаешь удовольствие, а это может быть стать причиной, что у тебя выходит мази, аумани, то есть выходит жидкость, которая при возбуждении обычно выходит у мужчины или женщины, а это портит омовение. И также главное, чтобы здесь не было преграды. Если есть какая-то преграда, ткань или там вуаль, что-нибудь, это тогда не портит омовение. Это мнение шафийского мазхаба. Это, то есть, открытый смысл Корана, ламс прикосновения, Аллах сказал: прикоснуться, делайте омовение. Другой момент, есть
мнение другой крайности или другая сторона, это мазхаб Абу Ханифи, рахматуллах алейх. Имам Абу Ханифа говорит, ауля мастуму ниса, здесь хотя Аллах говорит прикоснуться. Это смысл ламс, слово ламс Аллах использовал в Коране в сурату Марьям, когда Марьям сказала ангелу Джабраилу, когда он увещевал ее, или там радостную весть сказал ей, что он родит сына Ису, она сказала, как я могу родить, валам ямсасни башар, до меня мужчина, человек не дотрагивался. То есть она имела в виду, что она целомудрена, что она не может родить, так как она не спала с мужчиной. Потому что мы знаем, от прикосновения мужчины к женщине дети не рождаются. Рождаются дети как от совокупления. Поэтому она здесь в Коране, Аллах, хотя она сказала, валам ямсасни башар, до меня не дотрагивался мужчина, здесь имелось в виду, она, как бы сказать, инородность, как бы сказал, намекнуть, что это основное означает близость с мужчиной она не имела. Значит, имам Абу Ханифа говорит, ауля мастуму нисаа, как и Марьям, она сказала, ламс прикосновение, а имела в виду совокупляться, значит, омовение портится, когда женщина, мужчина спит, совокупляется. Все, что до этого делается, не портит омовение. И кроме этого, он другие доводы приводит, и каждый из них бахс большой. Есть между этими двумя мазхабами есть серединное мнение. Мнение имама Ахмада, имам Малика, рахматуллах алейхим аджмаин. Имам Малик и имам Ахмад, примерно коротко объяснить, без деталей, они говорят, портится омовение, если ты дотрагиваешься до посторонней женщины, при двух условиях. Первое. Если ты дотрагиваешься до женщины, то есть имеется в виду твоя жена тоже, которая тебе халяль, ты хотел дотронуться с намерением вожделения и дальше продолжить как бы с ней переспать. То есть любовные игры. Если ты так дотронулся, то у тебя омовение портится. Потому что обычно в этих прикосновениях человек возбуждается, и он может жидкость выйти. Второе, ты дотронулся случайно до своей жены, но на самом деле сам не намереваясь, ты возбудился. То есть ты получил возбуждение, тогда тоже у тебя омовение портится. Третий вариант, если ты дотронулся без намерения и не получил возбуждение, тогда у тебя омовение не портится. Это мнение середина между Абу Ханифа и между имам Шафи. Имам Шафи говорит, при любом прикосновении до посторонней женщины, до твоей жены, портится омовение, кроме, конечно, ногтя, волоса или кости, они говорят, это не портит омовение. То есть тело, если дотрагивается, портится. Абу Ханифа говорит, нет, кроме пока ты с ней не переспишь, у тебя омовение не портится. И он приводит этот же аят, и имам Шафи приводит аят. Имам Шафи говорит, дамас, это на самом деле, ауляма суманиса, это имеется в виду прикосновение, у него такой смысл. Хотя имам Абу Ханифа с этого же аята говорит, ауляма стуму, это означает, друг друга дотронуться. Значит, друг друга трогают, значит, это уже совокупление идет. И вот таким образом, здесь очень серьезный лингвистический именно в плане арабского языка, что это означает, какие у него может быть смыслы. Бахс, у них огромный бахс, очень интересный бахс, мы в университете проходили. Но это не то место, где его можно разбирать, так как мы разбираем же шафитский мазхаб, самые короткие книги, которые может дальше, короче, этого нет. Поэтому нам не позволяет ее раскрывать полностью. Суть в том, что если некоторые спрашивают, мазхаб имам Ахмада, имам Малика, она серединная, более умеренный мазхаб, так как они приводят хадисы и асары, что Умар, радиаллаху, сам посланник Аллаха, когда шел в мечеть, целовал своих жен на прощание и шел и читал намаз, и не делал омовения. Также посланник Аллаха, что читал тахаджуд и мог шепнуть за ногу Аишу, чтобы она убрала ноги, и делал суджуд. Потом, когда он вставал, она ноги опять опускала. И здесь опять идет бахас, достоверность этих хадисов, доказывают, что это достоверно. Некоторые говорят, ну ладно, у него на ногах что-то, наверное, было, а ночью, когда тавышите ноги, и не было. И суть в том, что это до нас дошло достоверно, что они на прощание перед намазом целовали, и во время тахаджуда он щипал ноги. Значит, это то, что не без вожделения или без намерения вожделения, это не портит омовение, она более сильный мазхаб и считается более серединным мазхабом. Но тот, кто скажет, что я все равно буду делать омовение, то есть это будет ихтият, перестраховка, это его дело, и мы ничего им не говорим, это мнение имам Шафи, вполне уважаемое мнение. Это насчет прикосновения. Это часто этот вопрос задают, и поэтому я чуть-чуть на это остановился.
3, 4, 5. Четвертое омовение, то, что портит, это было прикосновение для посторонней женщины. Вамассу фарджиль адамии, пятое, то, что портит омовение. Вамассу фарджиль адамии бибатин каффи, и дотронуться до человека фарджа, то есть имеется в виду здесь ее аврата, то есть ее половых органов, внутренней части руки. То есть не снаружи, а внутренней части руки. Вамассу халкати дубурихи аляль джадид. Также шестое, дотронуться до кольца его заднего, как бы сказать, пятой точки, которую обычно мы подмывают матери своих детей. Обычно в том месте, где пачкается, это означает, имеется в виду задний проход, грубо говоря. Но это кто-то до этого дотрагивается, в шафийском мазхабе тоже омовение портится. То есть имеется в виду два части аврата мужчины и женщины. Ну, обычно это дотрагивается, когда подмывают детей, и в шафийском мазхабе это считается, что портит омовение. И на это, конечно, у них есть в шафийском мазхабе свои далили. Хадис передается Маравах Асхабу Сунан ан Бусат ибн Сафван радиаллаху анхума анна набия саллаллаху алейхи ва саллям кала ман масса закараху фаля юсалли хата ятавадда. Тот, кто дотронулся до своего полового органа, пусть не читает намаз, пока он не сделает омовение. Этот хадис также ривая Нисаи передает, что масса закара делает омовение тот, кто дотрагивается до своего полового органа. Здесь также ученые говорят, конечно, если ты дотронешься до органа чужого человека, это еще больше может быть как бы и который вызовет возбуждение, и это может еще хуже портить омовение. Также Ибн Маджа передает от Умма Хабиба ва Абу Айюб радиаллаху анхума ман масса фарджаху фалятавадда, кто дотронется до своего фарджа, то есть имеется в виду здесь полового органа, пусть сделает омовение. И это хадис хасанун сахих, достоверный, говорит, и Тирмизи, который передал Тахарате. Здесь немного риваятов есть. Еще риваят есть от Абу Хурайри, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, посланник Аллаха говорит: «Ида афда ахадукум бияди иля фарджи», тот, кто дотронется до своего полового органа, валейса байнахума сатрун, и между ними не будет преград, то есть не будет у вас белья нижнего, не одетых там трусов, валя хиджабун, или никакой преграды не будет, фалятавадда, пусть делает омовение. В общем, это мнение опять-таки имама Шафи'i. В этом вопросе имам Абу Ханиф опять с ним разногласит. И он тоже приводит далиль, в котором говорится, что когда он говорит, что если я дотронусь до своего полового органа, нужно ли мне делать омовение, он говорит, как бы в хадисе смысл идет такой, что разве это твой половой орган не часть тебя, то есть ты сам считаешь до себя дотронулся, что это как бы не портит омовение. Опять достоверность этого хадиса есть тема бахас, но суть в том, что ханафиты взяли этот хадис, и в мазхабе Абу Ханифы не портится омовение, если ты дотрагиваешься до своего полового органа. В шафийском мазхабе портится, и она считается 1/6. Пятое – это дотронуться до полового органа. Шестое – дотронуться, то есть задний, когда дети подмывают себя, это портит тоже омовение. Мы здесь перечислили все, что связано с тем, что омовение портит. Те, кто записывали, давайте, те, кто записывали, я еще раз повторяю. Первое, то, что портит омовение, человек, когда приходит с туалета, то есть справляет свою большую, малую нужду, все, что оттуда выходит, будь это воздух, жидкость или там чистые предметы, то, что он проглотил ребенок, например, что бы угодно, или самца вышло, это портит омовение. Сон, если ты заснул, не так, как вот ты себя держишь, вот так за партой, если заснул, то ты себя контролируешь, тогда не портит. Если ты заснул, расслабившись, оперевшись об стену или там лег, тогда, если ты хоть чуть-чуть заснул, твое омовение портится. Опять-таки, шафийский мазхаб, в этом вопрос тоже есть разногласие. Второе. Третье, третье, что если ты упадешь в обморок или уйдет твой разум путем опьяняющих веществ или заболев, тогда тоже твое омовение портится, так как ты опять перестаешь контролировать себя.
Третье. Четвертое. Валам сураджу лиль марат аджнабия. И также, если человек дотрагивается до посторонней женщины, которая ему не халяль, кроме своих махрамов, которые ему харам жениться, тогда не портится. Если он женился, дотронулся хоть случайно, хоть специально, в шафиитском мазхабе портит омовение, если дотрагивается до женщины. Если между этим прикосновением не было преграды, какой-то ткань или что-нибудь. Это четвертая точка порта омовения. Пятое, дотронуться своей внутренней части руки, не снаружи, а внутренней части руки до своего полового органа. И шестое, дотронуться до пятой точки, именно до той точки, откуда выходит наджаса или воздух. И особенно часто мы говорим, когда это подмывает ребенка, бывает, или себя, это тоже портит омовение. Шестое. На этом мы разобрали все, что портит омовение человека. То, что делает тахарат, как бы действительно. Фаслу, еще один раздел сегодня начало разберем. У нас еще 10 минут есть. وَالَّذِي يُجِبُ الْغُسْلَ سِتَّةُ أَشْيَاء. То, что делает на человека обязанным купаться, то есть большое осквернение, которое делает человека, есть 6 вещей. То есть в шафиитском мазхабе 6 вещей есть, которые делают тебя обязанным делать полное омовение. Это считается полным осквернением. ثلاثة تشترك فيها الرجال والنساء. 3 из них, из этих 6, участвуют в этом и женщины, и мужчины. То есть и женщины должны купаться, и мужчины. Вахия, и эти 3, которые мужчины и женщины должны вместе купаться, то есть ими всех касается. Ильтика уль-хитанейни, это когда соприкасаются 2 части мужских половых, женский половой орган и мужской половой орган, те места, где обычно делают обрезание. То есть ученые внизу поясняют, если заходит часть, хотя бы часть полового органа в женщину, или передняя часть, если ее нету на самом деле по рождению или она оторвана, то столько как передняя часть полового органа, если заходит в женщину, то женщина и мужчина оба должны купаться. Есть на это хадис, в котором говорится, от Аиши передается хадис, что посланник Аллаха говорил, когда у него спросили меня про это, «Ида джаласа байна шу'абиха аль-арба'a, ва масса аль-хитану аль-хитана, факад ваджаба аль-гусл». Если он садится как бы между ее ног, здесь имеется в виду колени и бедра, между ног, и если соприкоснулись 2 половых органа там, где они должны были делать обрезание, факад ваджаба, здесь имеется в виду именно совокупление, если даже столько-то было вхождение, факад ваджаба аль-гуслу, поистине на нее есть обязательство купаться. То есть женщина должна купаться и мужчина должен купаться. И здесь даже описывается, что посланник Аллаха сам говорил, что даже если не было, мужчина не закончил или женщина не закончила и не было выброса как бы мани, спермы, все равно они должны купаться. Здесь в этом тоже в другом хадисе говорится, что «Инна раджулян са'аля Расулуллаха один человек спросил посланника Аллаха сам, ан раджулян юджамиу ахла, про человека, который совокупляется со своей женой, сумма юксиду хал алейхим аль-гусл». И если он не закончил, то есть не вышло мани, сперма, хал алейхим аль-гусл, если на них обоих обязательство скупаться. Аиша туджалисатун, в этой ситуации, когда вопрос задавали, Аиша тоже сидела там. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, посланник Аллаха صلى الله عليه وسلم говорит, «Инни ла аф'алю ذلك ана ва хадихи», я тоже так же делаю, я и вот это, имею в виду Аишу, «Сумма нахтасилю», и потом мы купаемся, говорит. То есть даже если не было, они не получили оргазм, ни мужчина, ни женщина, не закончили то, что они начали, раз они начали, то они оба должны купаться, чтобы многие тоже вопрос задают. Это очень неудобная тема, многие стесняются этот вопрос задавать, и как бы им не было неудобно, посланник Аллаха спрашивали, он отвечал, и даже в присутствии его жены этот вопрос задавали. И это хадис рассказал Бухари, это известный хадис. И это то, что супруги, которые муж и жена живут вместе, они спят вместе, это то, что они сталкиваются ежедневно, через день, часто сталкиваются, и они должны это знать. То есть человек может, сам не зная, он с ней начал спать, там, как бы начал совокупление, не закончил, пришлось срочно уходить, он может думать, что он не должен купаться. На самом деле, ему жена, и муж должны купаться. Или если кто-то из них, первый кто-то закончил, другой не закончил, он думает, что он не должен купаться тот, кто закончил,
тоже это неверное мнение. Мнение то, что раз они начали, они должны купаться. Если они уже соподписались, уже совокупление было или вхождение было, они должны обязательно купаться. Это первая причина, которой и мужчина должен купаться, и женщина. То есть, если была близость между мужчиной и женщиной. Даже начало близости, даже какое-то вхождение было, в первой части органа, если заходил, все, надо уже купаться. Вторая причина, это первая была. Вторая причина, ваинзалюль мании семяизвержение. То есть, если у мужчины получился, и у женщин также разницы нету, семяизвержение, то он должен купаться. Есть хадис достоверный, который передается, это Муслим передал от Абу Сааид аль-Худри, радийаллаху анху, что посланник Аллаха сам сказал: «Иннамаль ма'у миналь ма», поистине вода от воды, то есть вода от того, что вышла сперма. Если человек уже было семяизвержение, то обязательно у него есть обязательство купаться. Здесь опять-таки таким аккуратным термином посланник Аллаха объяснил, что вода от воды, то есть имеется в виду от жидкости, от семяизвержения. Также очень часто, который задается вопрос, братья, им очень неудобно будет задавать, и, может быть, женщинам разницы тоже нету. Али, от Али предается хадис, радийаллаху анху, «Кала са'альту набия саллаллаху анил мази». Здесь ривайты Тирмизи, который предается, конечно, говорит, что он спросил посланника Аллаха, на самом деле не Али спросил этот вопрос, в другом ривайте говорит, Али говорит, так как я был женат на ее дочери посланника Аллаха, он ее взять, мне было неудобно спрашивать про это посланника Аллаха сам, и он, Али говорит, «Лакад кунту раджулям маззаан», я был человеком, который много выходит жидкость от возбуждения. То есть слишком много выходило. И я говорю, за то, что я взять посланника Аллаха, мне постеснялся спросить, и попросил одного сподвижника, чтобы он спросил посланника Аллаха, что делать, если выходит жидкость, не сперма, а жидкость от возбуждения, которая выходит. Мази называется. Посланник Аллаха говорит, «Мнель мази аль-вуду, ва мнель мани гусл». То есть, если у тебя вышла жидкость от возбуждения, разница между женщиной и мужчиной, от нее только омовение. То есть, не нужно полностью купаться. Ты, если она испачкала белье, ты можешь это место помыть, почистить, и самому нужно просто омовение сделать, не нужно купаться. Если ты просто человек возбудился, от этого вышла жидкость, это не означает, что нужно купаться. Нужно просто помыть это место и сделать омовение. Если выйдет семяизвержение, будет сперма, тогда надо купаться. Это разница не женщинам, не мужчинам. Если женщина также была семяизвержение, то она также должна купаться, также и мужчина должен купаться. В любом, может, это во сне увидели они, может быть, во сне это семяизвержение тоже произойти, и он проснулся, нашел, что у него сперма. Ее в других книгах фикхи описывают, например, человек не может понять, это сперма или это возбуждение. У спермы есть характерный запах, характерные качества, она белого цвета бывает, липкая бывает, но какие-то свои качества. Это фикх объясняется даже подробно. И если ты по этим описаниям видишь, что это сперма, или ты помнишь, что ты получал удовольствие во сне, тогда ты должен купаться. Если это просто такая жидкая, как вода, вот, такая вот пятно, там нету белого, там даже запах как не желтка, а белое, которое, как называется вокруг него, белок, который от яйца, как бы такой запах, как там описывается, что бывает, в других книгах это проходили. Ну, если описание подходит под сперму, то ты полностью купаешь, когда ты просыпаешься. Если не подходит, просто там такой, как вода, жидкость, тогда ты просто это место моешь, делаешь омовение, читаешь намаз. То есть это тоже мужчины и молодые парни, особенно и подростки, часто с этим сталкиваются, можно сказать, еженедельно, ежедневно, поэтому, чтобы они не путали, чтобы некоторые, может, от всего купаются, это тоже какие-то неудобства создают, а некоторые, где нужно купаться, тоже не купаются, думая, что это, если вас не видел, это ничего не означает, то они должны купаться, они это обязаны делать. В общем, мы это разобрали. То есть делаем гусуль от того, что после того, как было семяизвержение, будь это от мужчины, от женщины, это касается и женщин, и мужчин. Первое, это когда они совокупляются, второе, это когда выходит сперма, третье, аль-маут, смерть. То есть, если человек умирает, женщина, будь это мужчина, их надо купать обязательно.
То есть это купание их, это считается одним из фарзов обязательств. И хадис передал Бухари и Муслим, ан умма Атият Насарият радиаллаху анха, قالت, она говорит, дахаля алейна Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, к нам зашел, хина туфият ибнату, когда умерла его дочка, факаля ихсильнаха салясан, и он сказал, приказал, скупайте, говорит, ее 3 раза. То есть, прежде чем ее саван окутать, женщину и мужчину, надо купать. 3 раза, это желательно. В любом случае, хоть 1 раз надо купать. Это хадис передал Бухари, Китаб аль-Джанаиз. В другом хадисе от Ибн Аббаса передается, который Бухари и Муслим также передал. Анна раджулян вакасаху ба'ируху, одного человека верблюд скинул и задавил, наступил на него, убил. Ванахну ма'ан наби саллаллаху алейхи ва саллям мухримун, а мы были в это время с посланником Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям, и он был в мухрима, то есть он делал хадж во время хаджа. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, посланник Аллаха говорит, ихсилуху бима'ин ва сидрин ва каффинуху фи thawbayni, скупайте, говорит, его водой и сидром. Раньше сидр использовали как мыло, как шампунь для очищения тела. Скупайте его, то есть до чисто. Ва каффинуху фи thawbayni, и оденьте ему саван, 2 слоя одежды. Это хадис Бухари передал в Джанаизе, это известно. То есть 3 причины, которые мы сказали, женщины должны купаться, и мужчины тоже. Это смерть, это самоизвержение с обоих сторон. Также, чтобы была близость между мужем и женой, или между мужчиной и женщиной. Это 3 причины. И есть 3 причины, которые надо купаться обязательно, которые касаются только женщин. Это мужчин не касается. Вахья – это первое. Аль-хайду – это месячные, когда женщины идут. После того, как закончились месячные, она обязательно должна купаться, прежде чем начать читать намаз. То есть это полное осквернение у нее бывает. Ван-нифасу также после родовые, которые идут, обычно 40 дней, когда после рода идут кровотечения, они заканчиваются, и они обязаны также скупаться, прежде чем начать читать намаз. Валь-вилядату также после родов. То есть если не было после родов, не было кровотечения, сразу все прекратилось, просто то, что она родила, уже она должна купаться, прежде чем начать читать намаз. То есть у послеродовых крови есть минимальная это лахза, то есть она за секунду может все это кровь выйти, и больше, может быть, у нее кровотечения не будет. Это минимально. Максимальное, в шафийском мазхабе считается, это 60 дней. То есть 2 месяца, может быть, послеродовые идти. А обычно они идут 40 дней, говорят. Это что в фихе это объясняется, такие вещи, потому что это связано с тахаратом, с намазом, и это должны знать мусульмане. فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم وإن الله يحب التوابين. Аяти Аллах далиль на то, что хайз у женщин, которые идут месячный цикл, что она должна купаться. Аллах в Коране говорит: «Фа'тазилю нисаа фил махид», не спите с женщинами, имеется в виду, не совокупляйтесь во время месячных, «Уля тaqрабухунна хатта ятхурна», и не приближайтесь к ним, не спите с ним, пока они не очистятся. То есть имеется в виду ихтасильно, пока они не скупаются. То есть после купания, в этом вопросе чуть-чуть тоже разногласие есть между Абу Ханифа и имам Шафии. В шафийском мазхабе нельзя спать с женой после родовых, когда она заканчивается, пока она не скупается. В ханафийском мазхабе есть чуть-чуть облегчение, если на самом деле полностью прекратились, что он может совокупиться с ней до гусля. Гусля это как бы желательно, в лице разногласия. Но в шафийском мазхабе это строго, и аят тоже он приводит, что пусть не спит с ней, пока она не скупается после как бы месячных. Вот хадис тоже на это далиль в шафийском мазхабе приводится. Аиша приведет хадис: «Анна Расул Аллахи саллаллаху алейхи вассалям», что посланник Аллаха сказал: «Ли Фатимати бинти Аби Хубейш, радиаллаху анха, Фатиме, дочке Абу Хубейша, фаида атбалат л-хайдату фада'i ссала». Когда к тебе придет, начнется месячный цикл, говорит, оставляй намаз, не читай намаз. «Ваида адбарат фахтасили вассалли», когда это месячный закончится, говорит, скупайся, говорит, и читай намаз. То есть купание здесь тоже помянено, это обязательно, это для женщин. Вот здесь мы, иншаллах, закончим.
Здесь три, которые причины мы тоже объяснили. Я думаю, они ясны. Если в этих вопросах есть неясность, задавайте вопросы прямые. Вы можете на следующий вопрос, урок тоже задавать завтра. Я отвечу, иншаллах, более, если есть неясности, более подробно объясню, иншаллах, с помощью Аллаха. И это же самая короткая часть, маленький далиль, маленькая тема, чтобы укороченный вариант. Если что-то, какой-то вопрос нужно развернуть, мы, иншаллах, развернем, более подробно объясним, если что-то непонятно осталось. Сейчас мы переходим, иншаллах, с помощью Аллаха на ответы на вопросы, которые предыдущих уроков, которые по фику к нам пришли. Бисмилля. Так. Есть вопрос у нас? Один вопрос. Ассаламу алейкум. Входит ли в раздел суннаты омовения дуа после омовения? Да, ва алейкум салям рахматуллах. Просто это внизу шейх написал, что сунна после омовения делать дуа. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Вот это дуа и разными риваятами есть, их он соединенный вариант сделал. Это тоже входит в сунна. То есть после омовения есть дуа, который человек, если это скажет, сделает, ему в хадисе говорится, что откроется все 8 врат рая. Обязательно выучить это дуа, крепость мусульман она есть. И она после шейх имам Абу Шуджа это там матне это не сказал, но она внизу упоминается. И эта дуа тоже очень важна, потому что достоверный хадис этого награде огромный говорится. Файда юстахаббу ан якула ба'да фараги мин вуду. Сунна после того, как омовение закончить, сказать أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. هذه أدعية وردت مجموعها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحاديث. Это дуа полностью общим пришли от посланника Аллаха, то есть это их соединили в общее. كل منها يشتمل على بعضها, она каждая часть как бы затрагивает другую. فيها أن من قال هذا تدت إتسكازال قال الحديث بخوي فتحت له أبواب الجنة الثمانية سيوس مرات رايات كواية предним يدخل من أيها شاء. То есть он заходит с любого того рая, который открылась дверь, он выбирает. То есть такой хадис от муслима передается, достоверный. То есть после омовения обязательно это дуа делайте, огромная награда. Крепости мусульман она есть, и Булугуль Марам и другие хадисы, которые по фикху связаны, они обязательно бывают, и нужно с этим. Тот голосовой вопрос, который мне отправляли, я не буду слушать, не отправляйте мне голосовой вопрос, отправляйте текста. Как он вчера сказал насчет поднимания указательного пальца в ханафитском мазхабе. В ханафитском мазхабе, как я покажу тебе, в общем, когда рука стоит как бы на ноге, так ставим же, когда тахияту читаем. Когда шахаду говорят, они палец поднимают и опускают вот так. То есть оба руки вот так стоят. Когда шахаду говорят, поднимает палец и опускает вот так. В шафиитском мазхабе мы удержим вот так. И когда шахаду говорим, поднимаем и вот так держим. В маликитском, хамбалитском мы сказали, они ставят вот так и двигают палец. Пока они дуа делают после тахияту, они пальцем двигают, потому что в хадисе говорится, кана яду биха ва юхаррикуха, то есть он делал дуа и палец двигал. Такой хадис есть, он достоверный тоже. В ханафитском мазхабе это как делают, я показал, я не знаю, там по Фейсбуку видно это дело. Следующий хадис. Вопрос, поднимается говорят слово «Ашхаду ан ла иляха илляллах» или изначально до конца поднимает палец. Тогда мимо уточняющий вопрос по этому поводу, пожалуйста. Нет, они когда именно шахаду говорят поднимать, потому что хадис есть достоверно, что именно, что он когда вторую часть шахады говорит, что он поднимал палец. Вопрос в том, когда именно. Ага, понятно, иншаллах. Больше, по-моему, иншаллах, вопросов нету, так как я вопрос именно принимаю по тем темам, которые приходят, касающиеся именно намаза. Многие, еще один вопрос, саламу алейкум рахматуллах, многие суфи, когда делают сиват перед намазом, садятся или нагиняются, используют это, его как какой хукм это. То есть для сивака специально садиться такого нету. Наоборот,
если ты хочешь встать на намаз, и ты сидел, ты делаешь сивак, и потом встаешь. Ну, для этого специально садиться, такого вообще нету. Ни адаба, ни суната, ничего. То есть, прежде чем вставать, если ты стоял, сидел или лежал, тогда ты делаешь сивак, и потом встаешь. А так, чтобы ты специально для этого садился, такого нет. Это как тоже распространилось сильно. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Иншаллах, завтра продолжим следующий урок. Завтра будем разбирать фарай луски салас ашья. То есть фарзы, обязательства, когда мы купаемся от осквернения, то есть делаем гусуль, какие фарзы, и дальше продолжим, иншаллах, с помощью Аллаха. Ассаламу алейкум рахматуллах. Пусть Аллах вас хранит, даст вам полезные знания, благие, полезные дела. Пусть Аллах вам будет доволен. Завтра, иншаллах, с помощью Аллаха встретимся снова.